Спасибо, Анастасия Николаевна. Коллеги. Светлана Федоровна. Анастасия Николаевна, спасибо за столь проникновенное выступление. Вот что касается ТПА и типов восприятия информации. Да, есть кинестетики, визуалы, аудиалы. Как еще вы вводите лексику в речь? На самом деле для этого я использую разные методы. В основном это использование синонимических конструкций или антонимов, или это визуальные средства. Но в основном все-таки я уже привыкла работать вот именно с этим методом, потому что, вы знаете, в своей практике я еще вот не встречала таких детей, потому что все-таки этот метод, он подразумевает динамику. Дети сейчас, они настолько подвижны, что это им подходит, и это то, что действительно работает и нравится им. Продолжение, заученные фразы, как вы сейчас показывали на экране, отработанные, они не всегда выводят на живую свободную речь, на говорение. Вот как вы осуществляете этот переход? Спасибо большое. Вот то, что я сейчас показала на экране, работает только для отработки грамматических конструкций. Это действительно то, что я в ходе своей практической деятельности вывела сама, потому что TPR, он больше работает на обработку лексических единиц. А я как-то вот заметила, что даже грамматические конструкции, прикрепляя к движениям, детьми быстрее запоминаются, и все получается достаточно хорошо. А переход как осуществляется на живую, на свободную речь? То есть это мы используем только для дриллинга, для отработки грамматики, да, для того, чтобы вывести все это в спикинг, используются комплексы других упражнений. В основном мы используем инсценирование, драматизацию, разыгрывание диалогов. Да. Спасибо, Андрей Иванович. Спасибо, Анастасия Николаевна. Так хотелось, надежда теплилась, что мы попадем на лотосовые поля. Цветут они в августе. У меня такой вопрос. А вот вы собрали с родителей заявление. Нашлось же в классе 3-4 человека, которые скажут, на лодках мы своих детей не пустим. Тем более и дома много работы, в августе месяц это в Астрахани, в самую жару. Вопрос, как вы в этом случае поступаете? Вы знаете, мы всегда стараемся с родителями заранее обговорить такие вопросы. Но вы абсолютно правы, говоря о том, что бывает пара-тройка родителей, которые по объективным причинам не могут дать разрешение своим детям участвовать в грин-классе, который мы действительно готовим тщательно и долго. В таком случае мы стараемся все задокументировать. Слава богу, техника современная это позволяет. И дети обмениваются эмоциями в социальных сетях или вживую. Все прекрасно. Конечно, жаль, что иногда бывает 2-3 детей, которые пропускают сие действа. Но это бывает крайне редко. Все-таки в селе мы очень дружные и очень легко договариваемся друг с другом. И второй вопрос у меня. А сколько детей из 70% тех, которые любят школу, вам позвонили 1 сентября? Они меня увидели все в школе вживую. Нет, я про выпускников, которые выпустились из 7 Г, которые выпустили. Вот этот мой мальчик Вадим, с которым мы очень долго старались наладить эмоциональную связь, и мы стабильно с детьми общаемся в социальных сетях, созваниваемся буквально с 2-3 на самом деле, но это, наверное, еще и специфика села, то, что дети рядом, все находится рядом, они находят время, приходят в школу, проведать, спросить и так далее. Спасибо. Спасибо, Антон Васильевич. Анастасия Николаевна, спасибо вам за выступление, которое было так ярко окрашено воспитательной работой. Вы говорили про любовь к родине, любовь в школе. А назовите, пожалуйста, еще, пускай будет 3 понятия или чего-либо еще, любовь к чему бы вы хотели еще развить?
у детей? Спасибо большое. Может быть, это даже будет не любовь, а вот часто, наверное, видишь равнодушие к чему-то, даже вот в школе. Например, к куску хлеба, который лежит на полу во время перемены в столовой, после того, как детки в столовую сходили. И когда видишь, что все дети проходят мимо, и ни у кого не возникает желания поднять его, вот это тоже любовь к хлебу. Я бы назвала это так. Любовь к хлебу, любовь ко всему, что тебя окружает. Это, может быть, высокопарно сейчас звучит, но с этим легче жить, я считаю. Когда ты любишь, ты легок, ты прекрасен, ты добр, ты открыт. И мне кажется, человека это красит больше всего на самом деле. Любовь к семье, семейные традиции мне очень близки. Вот 3 таких любви я вам назвала бы. Спасибо, Светлана Валентиновна. Вы знаете, мне прям после таких слов даже не знаю, как вопрос задать. Мне хотелось на этой красивой ноте завершить. Но дело в том, что я перешла по вашему QR-коду. Анастасия Николаевна, тут у меня открылись клипы, которые создают, я так понимаю, ваши ученики. Вот поясните, пожалуйста, я уж не буду сейчас громко включать, но мне стало любопытно, о чем эти клипы и что вы формируете таким способом работы. Вы знаете, порой бывает так, что я сама за своими детьми не поспеваю. То есть они на самом деле учат и меня в том числе. Я выступаю в данном случае в роли редактора, то есть я могу им только сказать, это хорошо или плохо, и разрешить это опубликовать или нет. Но вот эти клипы получились совершенно спонтанно, это продукт детский. Я с разрешения детей опубликовала их на своей странице. В основном мы используем, там опубликованы какие-то кусочки каких-то приемов. Например, мы изучаем 3 формы глагола тоже вот в таком движении. Do, did, done. Ну, что-то вот такое. Мы это все обыгрываем, чтобы детям было проще запоминать скучные 3 формы глагола и так далее. Вот все в таком роде. То есть это примеры вот как раз вот это вот ваши 3 технологии. TPR. Все понятно. Хорошо, спасибо, поняла. Ольга Кадрина. Анастасия Николаевна, спасибо вам за ваше выступление. Не могли бы ли вы фрагмент его, может, сначала показать для нас на английском языке? А можно любой фрагмент, может быть, на английском языке? Хорошо. Мне очень нравится британский проект Letters Live. Я недавно увидела, как британский актер Бенедикт Камбербэтч, который исполняет роль Шерлока Холмса, декламировал вот такое стихотворение. Оно называется «Don't». Don't. Learn to say no to the world just once in a while. You have every right to. Just stop thinking, worrying, looking over your shoulder, fearing, hurting, hoping for some easy way out, numbling, grumbling, grambling, rumbling, stumbling, honing, boning, moaning, eyeball poking, finger pointing, small waiting, small stepping, searching, birching, besmirching, grinding away at yourself. Stop it and just do. Смысл в том, что хватит придумывать отговорки, просто делайте. Спасибо, Анастасия Николаевна. На этом первое конкурсное испытание для вас завершено. Спасибо большое. Спасибо большое.